Ну, в общем, что, получается, Алию я на 6 вогнал. А вот, поставил на Торкписа. Там Геру продалась, короче, сам видосики пока смотрел. Ну, что-то Гера продалась, Налик появился. Я так подумал, надо продолжить. Вот, сейчас посмотрим, че и как оно у нас выйдет. Закупил опять болваночек. Ну, все, сейчас раскидаю. Ну, в общем, раскидал я, получается, все это барахло. Кстати, у меня знакомый там тоже точил для пухи буквально. Ну, после меня. Вот, не получилось на 6 вогнать. К сожалению. Так. Кольца. На паралич. Ну, кстати, первое вошло. Так. Так. Так, нет. Позже. Так, одно ебать. Блять. Сука. Так. Так. Клинок. Сломайся, мразь. Молодец. Ну, гном, как хочешь, ебать. Давай, пойди. О, пошел. О, вот это меня сейчас вообще пролагало по жести. Ладно, так. Катарки. Пум. Катарки вошли. Неплохо. Давай, Алька. Повторите успехи. Сломалась. Давай, катары, ебать. Благие. Сломались. Так. Еще одна алька. Так. Алька. Пошла. Так, ну, нормально. Пам-пам. Слом. Блять, правосудки, кстати, я вообще не тыкал ни разу, я не знаю, как они входят. Опять лаги жесткие. Ну, может, хорошо, ебать. Лагаем, может, что войдет. Так, слом. Давай, правосудка, ебать. Жги нахуй. Так, не зашла. Так, что мы имеем? Раз, два, три, ебать. Ладно, сейчас на стопик. Ну, получается сколько? Неудача. Три получается всего лишь. Посмотрим. Сейчас что, ну, как дальше будет. Так, кольцо. Давай, войди нахуй. Отлично. Слом. Так. Тун. Погнали. Ну давай. Входи. Ходи, зараза. Так, пятое ружье гнома. Бля, сейчас на 100 поставлю, слетаю. Посмотрю, сколько оно стоит, короче.
В общем, как мы видим, 12 лимонов оно стоит. Плюс 3,5, 15,5 и алебарда. Алебарда. 15,5 плюс. Короче, на 1 КК в плюсе, но меня это не устраивает. Значит, пойдем дальше. Ничего не знаю, я ужасно лагаю. Я просто сломаю эти 2 кольца. Вот. А дальше... Ох ты, ёптыш. Такой веселый. О, все. Получилось. Так. Давай. Войдешь. Не вошло. Ну, неудивительно, в принципе. Тут не на что было рассчитывать. Так. В общем, блин. Сыкотно. Так. Ч. Так. Пум. Ну, если ты войдешь, то будет офигенно. Войди, пожалуйста. Не хочу рисковать на 6. Так. Не хотелось бы, не хотелось бы. Очень бы не хотелось бы. Давай. Сука, мразь, а? Ладно. Ладно, хуй с тобой. Пум-пум-пум. Войди. Войди, блядь. Войди. Во! Во, сука! Вот, вот, блядь. Вот она нахуй. Бля, ну... Слушайте, 2 шестые пухи за сегодня вогнал уже, ебать. Так, это 17 КК. Сейчас я скажу на аукционе, сколько она стоит. Причем ту альку я, получается, с пятнашки поднял, считай. А эту, блядь, сейчас скажу. Силенный какой, точно. И не вошла она. Пять, 5, 9.